Вот почему современные боевые самолеты не выбрасывают гильзы наружу. Система загрузки боеприпасов автоматических пушек в самолетах действительно впечатляет. Эта система, похожая на ленты патронов в пулеметах, используется для пополнения внутренних магазинов боевых самолетов. Однако, что интересно, современные самолеты не выбрасывают отработанные гильзы наружу, а вместо этого возвращают их в специальный контейнер внутри самолета. Этот метод не только позволяет повторно использовать гильзы, но и минимизирует смещение центра тяжести самолета по мере израсходования боеприпасов. Когда самолет возвращается с задания, одна лента используется для загрузки боеприпасов, а другая — для извлечения пустых гильз.